Всех приветствую, туториал по установке на программу SoundPad, крякнутый, то есть данная программа стоит платно в Steam, это 1500 тенге, плюс-минус это в 2 раза меньше в рублях. Программа можно получить бесплатно, переходите по ссылке в описании, либо с комментария, нажимаете здесь кнопочку Download, либо у вас загрузка вообще начнется автоматически. Ожидаем загрузки, загрузка у нас вот началась, открываем данную программу и извлекаем ее на ваш рабочий стол. Пароль 212, нажимаем ОК. Программа извлеклась на рабочий стол, это мы можем закрывать, оно нам больше не нужно. Нажимаем правой кнопкой мыши и нажимаем запустить от имени администратора. Подробнее и выполнить в любом случае. Но перед тем, как ее запускать, вам нужно будет зайти в параметры, конфиденциальность и защита, безопасность Windows, открыть уже безопасность Windows, защита вирусов и угроз, управление настройками. И здесь включать полностью все вот эти галочки. Делается для того, потому что система Windows автоматически все программы, которые были крякнуты, то есть взломаны и стали бесплатными, так где-то как небезопасные, и делает их, иногда можно на них жаловаться. Но в данном случае она может и жаловаться, и не жаловаться, не знаю. Выполнить в любом случае, нажимаем далее. Я принимаю лицензионное соглашение, далее. Создать ярлык на рабочем столе, далее. Установить. У нас идет установка. Все, программа установилась. Нет. Вот данная программа, открываем ее, и SoundPad у нас полностью рабочий, им можно пользоваться, он все будет сохранять, то есть вот. Полностью рабочий, можно добавлять свои звуки, которые вы хотите, с любых сайтов там можете скачать и просто вот сюда вот их перекинуть, и у вас будет этот звук. В принципе все. Спасибо за просмотр, всем удачи, давайте, всем пока.